Друзья, по традиции мы всегда начинаем обзор с того, что рассказываем о том, из каких материалов сделан корпус и гриф данного инструмента. И напишите в комментариях, насколько важна для вас эта информация. Может быть, сразу стоит переходить к звуку, потому что, лично по моему мнению, звук всегда говорит об инструменте гораздо больше, чем наименование материалов. Ну и к слову о звуке. За него здесь отвечают две вот эти мыльницы Bartolini Mark 1 и встроенный активный преамп от Mark Bass с трехполосным эквалайзером. И одна из самых моих любимых фишек в этом инструменте является вот этот вот переключатель актив-пассив, который дает возможность переключать между двумя режимами. Ну и давайте посмотрим, как активный эквалайзер у нас формирует звук. Ну, например, отстроим что-нибудь прикольное для слэпа. Как известно, слэп у нас немножечко теряет низ в силу специфического звукоизвлечения, поэтому мы добавляем низких частот, чтобы их компенсировать. Ну и для того, чтобы у нас были яркие подцепы, мы добавляем верхних частот. Я люблю слэп играть на двух датчиках, поэтому баланс у нас посередине, и средние частоты можно чуть-чуть подвырезать. Посмотрим, что у нас получилось. А теперь давайте попробуем нарулить что-нибудь такое для пальцевой игры, но очень низастое и жирное. Например, для того, чтобы играть какие-то тягучие, такие низкие басовые партии. Я люблю использовать для таких целей нековый датчик. Выкручиваем низ почти на максимум и подрезаем вверх также почти полностью. И у нас получается что-то вроде этого. Как известно, на бас-гитаре очень красиво звучат аккорды в верхнем регистре, особенно если играть с каким-нибудь хорусом, может быть даже с ревером. И обычно я накручиваю звук для аккордовой игры таким образом. Я добавляю немножечко середины, немножечко верха и играю, как правило, это на бриджевом датчике, потому что он наиболее читаемый. И ноты аккордов, они не сливаются друг с другом, а читаются в миксе очень хорошо. Давайте сейчас попробуем это изобразить. Как вы слышите, бас прекрасно интонирует и очень консонансно звучит в верхнем регистре. Звук просто волшебный и красивый. Друзья, и поскольку это обзор, мы, конечно, не можем не рассказать о том, из чего сделан этот инструмент. Корпус его сделан из краснухи, стопом из клена и зебрана, гриф твердый клен, накладка ятоба, гриф крепится на 4 болтах. Вот такой вот симпатичный дизайн. Фу, все эти формальности наконец-то позади. Давайте уже теперь поиграем рок и послушаем этот бас с перегрузом.
Хочется, естественно, обратить внимание на универсальность этого инструмента. Я думаю, что вы сами убедились. Он отлично звучит и в рок-музыке, и фанк, и джаз на нем можно поиграть. Также какая-то аккордовая техника и даже сольные какие-то партии на нем будут звучать отлично. А все благодаря вот этому вот активному преампу с трехполосным эквалайзером, позволяющим нарулить огромное количество тембральных палитр. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, нажмите на колокольчик для получения уведомлений о будущих видео и до скорых встреч, увидимся. Друзья, и поскольку это обзор, мы, конечно же, не можем рассказать... Сейчас выдаст. После того, как ты весь креатив на корню зарубаешь, ты вообще этот... Тише такой, давай. Ты уничтожитель моджо. Давай. Понял, кто ты?